Нам прописывали антибиотики, потому что она уходила в осложнения. Она очень много кашляла, очень долго кашляла. И кроме антибиотиков нам ничего не помогало. Вот она пропила антибиотики, она потом пошла в садик через неделю, и через 3 дня она опять начинает заболевать и опять начинает также кашлять. Есть часто болеющие дети, да, у меня были вечно болеющие дети. У меня даже родственники все удивлялись, да что же у тебя такое с детьми, что ты с ними делаешь, что они у тебя так болеют. Ну, я винила в этом во всем себя. Думала, что это я виновата, я их не закаляла там или еще что-то. Мне говорят, закаляй ребенка. Ну, это все равно ничего не помогало.